Decent machinery, decent services. Contact us now. Вентиляторы охлаждения Decent Matvetчинеры обеспечивают эффективное управление температурным режимом, предотвращая перегрев и обеспечивая оптимальную производительность серверов в центрах обработки данных. Эти вентиляторы подключаются к системам Matvetch и охлаждающим стойкам. Например, такие вентиляторы используются в центрах обработки данных для поддержания стабильной температуры серверов, предотвращения перегрева и потери данных. Неправильный выбор может привести к перегреву оборудования, увеличению эксплуатационных расходов и простой ЦОД. Decent machinery, decent services. Contact us now.